Приветствую всех вас, дорогие друзья, братья и сестры во Христе. Благодарю Господа, что даровал нам эту милость, эту возможность сегодня пребывать в Слове Божьем, размышлять над Словом, получить откровение и благословение. Слава Господу, что вы были со мною все эти 7 частей, и сегодня я проповедую последнюю, заключительную, 8-ю часть из серии, которую Бог мне дал проповедовать на тему «Созданы для славы», о хвале и поклонении, как важно человеку, верующему в служении и в жизни в повседневной, и в служениях, как важно прославлять, величать, превозносить Царя царей, Бога богов и Господа господствующих, потому что Он единый, великий, святой, превознесенный, достойный всей чести, славы и хвалы. О, благословенно имя Господа! Аллилуйя! Слава Иисусу Христу! Мое сердце радуется, веселится и торжествует, когда я помышляю о Господе, когда я поклоняюсь Ему, когда я обращаю на Него взор свой и лицо свое, и жажду прославлять Его величие, зная и Слово Божие, как Он велик и достохвален, как Он достоин чести и поклонения. Аллилуйя! О, слава Тебе, Агнец Божий, Мессия, Господь Иисус Христос! Слава вся Господу! Дорогие друзья, в этой последней, заключительной, 8-й части я вам нечто покажу еще из Слова Божия, еще почитаем несколько мест. И пусть Господь поможет вам всем понять и уразуметь, насколько важно поклоняться Господу, прославлять Его, петь имени Его, восклицать, величать Его, чтобы наполняться силой и присутствием Его, входить в Его присутствие, во врата Его с хвалою. Да, это так важно, это по Писанию, дорогие друзья. И еще раз напоминаю вам о том, что если вы попали сейчас именно на эту часть 8-ю и не слышали первые 7 частей этой проповеди, я вам настоятельно рекомендую, я даю ссылочку под каждым видео, и под этим видео будет ссылочка внизу в описании, все 7 ссылок на другие 7 частей, начиная с 1, чтобы вы могли прослушать этот цикл этих проповедей и понять, о чем я проповедую здесь, что Бог говорит на основании Писания о теме хвалы, поклонения, как это должно быть в служении, в церквях, в сердцах наших, как нам служить правильно, полноценно и славить Господа Иисуса, потому что Он приготовил нас для вечности, где во веки веков мы будем заниматься только одним служением. Это вечное прославление. Только хвала и поклонение и прославление Царя царей и Бога богов. Да, в это небо мы идем, где будет только хвала Богу. Поэтому настройтесь еще раз и давайте со мной посмотрим некоторые места из Писания. И хочу заявить вам, дорогие друзья, что невозможно прославлять Бога человеку без веры. Если у человека нет веры по Евангелию, если человек не готов, сердце его не готово прославлять, у него недостаточно веры или неправильно научен в традиционном мышлении, в традиционных церквях, и нету этой достаточной веры, то человек не сможет полноценно славить Господа и не понимает, как Ему поклоняться. Невозможно прославлять Бога человеку без веры, который имеет печальный вид и печальное сердце с грустным выражением лица. Это просто невозможно человеку так славить Бога. В
книге Притчей, 25 главе, 20 стихом, мы читаем такие слова. «Что снимающий с себя одежду в холодный день, что уксус на рану, то поющий песни печальному сердцу. Как моль одежде и червь дереву, так печаль вредит сердцу человека». Поэтому Бог хочет, чтобы мы в радости, в веселье, в простоте сердца, как это делали ученики, первая церковь, чтобы прославляли Бога в веселье, в простоте сердца, с искренними сердцами, наполненными радостью, осознанием величия Бога, осознанием и пониманием того, что Он сделал для нас на кресте. Это приводит в восторг, когда я помышляю о великом подвиге Иисуса на кресте, о том, что Он совершил. Это меня приводит в радость, это приводит меня в восторг. Я готов славить Его, величать за Его великий труд, за совершенную работу на кресте, за то, что Он совершил спасение и искупление наше. И мы читаем в книге Откровений, что все будут народы спасенные велигласно, с громкими голосами, с восторгом, с радостью во веки веков славить Бога, ибо Он за нас пострадал, совершил искупление грехов кровью, пролитой на кресте, спас нас навеки, оправдал, даровал нам спасение, мы будем во веки веков с Ним. Что мы там будем делать? Сидеть, скучать под деревом? Нет, друзья, нам предстоит вечность, в которой мы во веки веков всегда будем славить, славить, славить Господа, величать и превозносить Его. Вместе с животными этими херувимами, серафимами будем восклицать: «Свят, свят, свят Господь Саваоф, достоин, достоин, достоин Агнец Божий принять всю честь и силу и славу и благословение». Вот чем мы будем заниматься, дорогие друзья, на небесах. Это то, куда мы идем. Это то, что нам Господь приготовил. Славу, великолепие, силу. Да, дорогие друзья. И поэтому давайте посмотрим, как здесь наставление нам Слово Божие дает, что снимающий себя одежду в холодный день, что уксус на рану, что поющий песни печальному сердцу, то поющий песни печальному сердцу. Если вы человек ранен душою, исковеркана его жизнь, если он во грехе, если он в неверии находится, и он попадает на служение, где радуется, торжествует, он не может Господа славить. Ему тяжело это слышать, его это даже раздражать может, или будет возмущаться: о, какая громкая музыка, и что они повторяют там «свят, свят, слава, слава» без конца. Будет таковых людей это раздражать, потому что они не готовы, они живут или по плоти, или во грехе, или не знают Бога в личном общении, или еще множество причин, почему их сердце печальное, тоскует. И для них эти песни радости и хвалы и поклонения, они будут, что действительно уксус на рану. Здесь так написано. Поэтому нужна вера, дорогие друзья, нужна вера, нужно упование на Слово Божие. Потому что вера, мы знаем, и Слово Божие приходит от Слова Божия. Если вы пребываете в Слове, и Слово Божие пребывает в вас внутри, вы им живете, движетесь, существуете Словом Божиим, и вы имеете веру, надежду, упование и осознание того, что Иисус совершил на кресте, это будет приводить вас в восторг. Вера приводит человека к восклицанию, к хвале, к поклонению, и вы будете прославлять и поклоняться Богу, а не печалиться. Уповайте на Слово, взирайте на крест Христа, доверяйтесь Богу, живите Словом Божиим, помышляйте о Слове Божием.
Давид писал в 118-м псалме 93 стихом, говорит: «Вовек не забуду повелений Твоих, ибо ими Ты оживляешь меня». О, когда мы думаем о Слове Божьем, и оно пребывает в нас, то здесь Слово Божье говорит, что это Бог оживляет меня Своим Словом. Я пребываю в Слове, Слово во мне, и оно оживляет меня. Бог через Слово оживляет. Я живым, хвалебным становлюсь. Я помню, Бог мне говорил пророческое слово, когда мне было лет 18 или 19. Через пророка Бог говорил мне, что ты будешь источником живым, хвалебным. Аллилуйя! И так произошло. Он сделал меня источником живым и хвалебным, потому что я познаю Господа в повелениях Его, в слове, в молитвах, в общении с Ним, уповаю на завершенный труд Христа на кресте, что Он открыл мне это. И теперь я радуюсь, Он оживляет меня, я живой в Господе, в духе живой. И я знаю силу помазания и присутствия Духа. Аллилуйя! Дальше в 118 псалме 111 стихом он говорит: «Откровения Твои я принял, как наследие навеки, ибо они веселье сердца моего». Аллилуйя! Веселит ли ваше сердце Слово Божие, откровения, которые вы читаете? Если Слово у вас пребывает, оно будет веселить ваше сердце. А если вы в скорби, в грусти постоянно, вы не доверяете Богу, не доверяете Слову, вы не верите Его Слову, и оно не может веселить ваше сердце. А если вы пребываете в Слове и уповаете на Слово Его, то у вас ничего, кроме доверия, радости, хвалы, поклонения и веселья не останется. Здесь так написано, и это правда, я это испытываю в своем сердце, в своей жизни. Когда я уповаю на Слово Божие, откровение Его принял, и они живут в моем сердце, и это веселье моего сердца. Мое сердце веселится и радуется, и торжествует в Господе моем. И я люблю в таком состоянии славить Господа и поклоняться Ему. Когда человек пребывает в вере, взирает на крест, полагает свое упование на совершенную работу Христа на кресте, тогда он будет уверенным, радостным, с веселым сердцем и лицем славить Господа, понимая совершенную работу Христа, понимая оправдание, искупление. Нам ничего не остается, как только осознанно славить Христа, ибо Христос достоин, достоин, достоин славы. Еще в притче 15 главе 13 стихом написано: «Веселое сердце делает лице веселым, а при сердечной скорби дух унывает». Поэтому, когда вы в радости, в веселье славите Господа, у вас и лицо будет веселым, оно будет сиять, оно будет радоваться, и слава Божия будет отображаться у вас на лицах. Лица изменятся, они будут радостные, веселые, наполненные жизнью, живым Христом, Его присутствием, и будут слезы уже не скорби, а слезы радости и утешения на ваших лицах и глазах. Аллилуйя! Слава Господу! Как это чудесно, дорогие друзья! Пусть ваши сердца будут веселыми и лица веселыми в Господе, когда вы славите Его. Интересное одно место есть в Новом Завете. Во втором послании к Коринфянам апостол Павел в 5 главе 13 стихом написал такие слова: «Если мы выходим из себя, то для Бога. Если же скромны, то для вас». Как это понимать? Если выходим из себя, то для Бога, если же скромны, то для вас. Видите, когда мы входим в присутствие Божье, и Дух Святой наполняет нас, то правильно выходить из себя, то есть отдать
Богу все свои чувства, эмоции, не сдерживаться. Пред Богом не надо сдерживаться, надо выйти из себя, высвободить из себя свои чувства, желания, хвалу Богу, эмоции. Высвободить, не сдерживаться Богу и в комплиментах. Очень важно по Писанию говорить Господу, что ты любишь Его. Вы говорите Ему часто, а в хвале особенно, когда мы поклоняемся и поем: «Господи, я люблю Тебя, Ты дороже всего, Ты мой Господь». Важно хвалиться именем Его. Много ли в ваших собраниях люди хвалятся Его именем в песнях? А мы должны, так написано, чтобы мы хвалились Его именем. Господь, Ты мой Бог, мой Бог, Ты моя жизнь, Ты моя праведность, Ты мое спасение, Ты моя скала, Ты мое упование, Ты мое прибежище, Ты моя защита, Ты моя отрада, Ты мое спасение, Ты моя жизнь, Ты мое упование, Ты все для меня. Вот так нужно хвалиться именем Господа, величать и превозносить Его, славить, не стесняться, не сдерживать эти эмоции, но выражать их Господу в восклицании. Выражай Богу это. Вот так мы выходим из себя, когда мы для Бога. А если мы находимся в среде друг с другом, где-то в обществе, в этом мире, то должны быть скромны. Здесь так Павел пишет: если скромны, то для вас, друг для друга в этом мире. Мы не должны себя вести как ненормальные, чтобы поведение было какое-то странное. Сегодня наоборот у людей получается. В этом мире они себя ведут какие-то как странные какие-то, непонятные. То смеется, то анекдоты рассказывают. Ну разве так должно быть у христиан? Это грех. И у них нет скромности, когда они общаются друг с другом. Но когда предстают пред Богом на собрании, сложат руки: «Господи, помилуй меня». Или стоят, поют песни: «Неужели, мой Бог, я останусь, когда Ты за святыми придешь?» Факел веры угасает. О, друзья, я не хочу критиковать, я не критикую, нет, я просто знаю это. Знаю. И это все наоборот люди делают. Они для Бога скромны, а для людей в этом мире они выходят из себя. Но Писание говорит совсем противоположное. Мы должны для Бога выходить из себя, вылаживать Ему все эмоции, всю радость, признание в любви, хвалиться именем Его. Выходите из себя, из своей коробочки для Бога. Перед Богом пусть вас распирает сила Святого Духа, поднимаются голоса, слезы текут в радости, в ликовании, восклицайте, кричите,
это на самом деле добрым поведением, с мудрою кротостью. Вот так мы должны вести себя в обществе среди людей. Быть мудрыми, с добрым поведением, с кротостью мудрою, а не выходить из себя. Но пред Богом вы должны выходить из себя. Все наоборот, не так, как люди делают. Ефесянам 5:4 еще мы читаем: «Также сквернословие и пустословие и смехотворство неприличны вам, верующим, а напротив этого должно быть благодарение», здесь написано. Мы должны использовать наш язык для хвалы, для славы Господа. Мы не должны засорять свой дух и осквернять свои уста какими-то пустотой, непотребством, анекдотами среди этого мира. А сегодня даже зашло до того, что христиане стали разговаривать гнилой речью. У них выходят слова, не соответствующие истине в жизни, слова-приставки, и они не по назначению их говорят. Допустим, многие стали сегодня разговаривать через блин. Ну, блин, хорошее слово, если ты испечешь блин из муки на сковороде, и он вкусный, его можно приправить еще там с мясом или с каким-нибудь вареньем, или со сметанкой. Это вкусное, хорошее, благое дело. Блин, но люди употребляют это как приставка, это лишние, пустые, получаются праздные слова, за которые вы дадите отчет в день суда. Вы слышите? От слов своих оправдаетесь и от слов своих же осудитесь. Если вы употребляете эти пустые слова, как блин, фиг и тому подобное, и сегодня христианство очень многие впало в это беззаконие, в этот грех, и потом с такой речью они живут, ходят на собрания, приходят и проповедуют слово уже с такими же словами. Я слышал таких проповедников. Это ужасно. Какое это может быть помазание? Да, от дьявола может быть, но от Духа Святого не может там быть помазание. Бог не помазывает такую скверну. И люди не могут славить Бога в Духе Святом. Они там пытаются, может, даже прославление делать, но это там уже будет не Божье помазание. Это очень важно. Очень важно понять, что только правым, праведным, пребывающим в чистоте и святости прилично славословить. А вам, говорящие блин, фиг и тому подобное, нужно покаяться, отречься, оставить этот, молить Бога, чтобы Он избавил вас от этой скверны и греха. Потому что это не Божье благословение, и Бог не может вас помазывать. И такие люди предстают пред Богом, начинают нечистыми устами пытаться прославлять Бога. Дорогие друзья, это неправильно. Невозможно жить во грехе и прославлять Бога. Не может из одного источника отверстия течь и сладкая, и соленая вода. Я читал здесь у апостола Иакова. Поэтому, дорогие друзья, я призываю всех вас, чтобы пришли к Богу и очистились от грехов. Бог приемлет только непорочную жертву хвалы. Вы должны быть в чистоте, в святости ходить, без греха. И тогда Бог принимает вашу хвалу и поклонение и помазывает свыше, и изливает благодать, силу, дары, и начинает течь, двигаться Духом Святым среди вас. Чего во многих церквях сегодня недостает, потому что они не проводят должный образ жизни, живут во грехе, осквернены, и душа, и дух, и совесть их осквернены, и уста осквернены, и они приходят и пытаются там играть и славить Бога, но это Бог так не помазывает, не благословляет. Пребывайте в Господе, ходите в святости, взирайте на крест, пребывайте много в молитвах, в общении с Богом. И когда Он наполняет ваши сердца, открывайте сердца и славьте, величайте, превозносите и поклоняйтесь Ему в духе и истине. Бог так нас сотворил, такими хочет видеть.
Поэтому я призываю вас на основании Слова Божия, как в 1 Коринфянам 5 главе 7-8 стихом апостол Павел писал: «Итак, очистите старую закваску, чтобы вам быть новым тестом, так как вы бесквасны, ибо Пасха наша Христос заклан за нас». Он совершил, Христос, с собою искупление наше и очищение от грехов. Так приходите ко Христу, взирайте на крест, на крестную работу Христа, и получите чистоту и святость, очиститесь, покайтесь, примите свободу со креста, дарованную Христом. И 8 стихом он пишет: «Посему станем праздновать, ликовать, торжествовать, веселиться, поклоняться, прославлять Бога не со старою закваскою, не с закваскою порока и лукавства, но со пресноками чистоты и истины». О, аллилуйя! Это Господь нам предлагает. Это Господь хочет видеть в нас. Он хочет благословить всех вас и наполнить своим присутствием, потому что Он скоро придет и восхитит к себе церковь небеса, которая очищена, омыта в белоснежных одеждах, омыта кровью Христа, имеет незапятнанную праведность, дарованную Христом, и которая с ликованием, с восклицанием, в поклонении, в духе, в истине выходит навстречу своему жениху небесному, Господу Иисусу Христу. Скоро Он придет и восхитит такую церковь небеса. Будьте готовы, приготовьтесь к восхищению. Очиститесь, наполнитесь силою Духа Святого, получите крещение Духом Святым, кто его не имеет, и научитесь восхвалять Бога, поклоняться Ему в Духе и истине, ибо таковых поклонников Бог ищет себе, и с такими имеет дело, и таких будет восхищать на облака. О, да благословит вас Господь во имя Иисуса! Благодарю Господа за то, что Он дал нам эту тему, дал нам это слово, чтобы мы научились славить Господа, чтобы были достойны, и скоро встретимся с Ним во веки веков, и в Его царстве будем во веки веков Его прославлять. Слава, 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 слава Господу! Итак, заканчиваю, подвожу итог. Хвала, дорогие друзья, поклонение, хвала, что это? Это путь в присутствие Бога. Вот что хвала. Вот что Бог делает через хвалу, для чего дал нам эту привилегию познать Его и поклоняться Ему, и хвалить Его имя. Хвала – это путь в присутствие Бога. Что же нам делать, когда мы уже вошли в присутствие Божье? В поклонении, в хвале. Вы знаете, это же не просто, чтобы мурашки по телу пошли, и чтобы мы кайфовали, просто как наркотик. Наркотика есть люди, наркоманы, которые вколол себе и потом кайфует. Ему так что-то там приятно кажется, ощущение. Вы знаете, хвала – это не наркотик, не для того, чтобы мы просто там покайфовали немножко. У Бога есть замысел. Во-первых, это путь в присутствие Бога. Мы попадаем через хвалу и поклонение именно в присутствие Бога. Если вы в ваших церквях не поклоняетесь, не хвалите, то у вас и присутствия Божия мало. Или, может, вообще у многих нету. А я знаю служение Богу в присутствии Божьем, потому что умею входить в хвалу, через хвалу и поклонение в Его присутствие. И потом, что происходит, когда мы входим в Божье присутствие? У Бога есть каждый раз для каждой встречи с нами замысел. Бог хочет являть себя в своем присутствии. Каждому индивидуально явиться. Бог хочет говорить с каждым, чтобы каждый мог услышать Его голос. Вспомните тот момент, когда Бог явил свое присутствие народу израильскому на горе Синай. Для чего гора вся тряслась, дымилась, громы, молнии, все тряслось? Это могущество Божие, Он таков, Он могуществен, Он являет себя не тихо, не скромненько, а являет себя в своей славе, все трясется, громыхает.
Бог такой, Он любит так приходить. И зачем Он пришел к Израилю на гору? Чтобы они поднялись к Нему, вошли в Его присутствие, и Бог бы стал говорить с ними и давать им слово, наставление, вести их, утешать, быть с ними. Но они этого не поняли, не взошли на гору. Один Моисей лишь пошел, и они не сохранили это все, потеряли и стали грешить, и Бог избрал народ из язычников для себя. Сделал нас детьми своими, церковью, которые можем благодати в Духе Святом сегодня соединяться с Господом и входить в Его присутствие посредством крови Иисуса. Аллилуйя! И поэтому я говорю, Бог имеет замысел для каждой встречи с нами. Он хочет с нами говорить лично, являться, совершать свою работу, проявлять дары Духа, чтобы есть 9 даров Духа в Писании мы читаем. Слово мудрости, слово знания, пророчество, разные языки, истолкования. 9 даров. Вы можете их читать в послании к Коринфянам. И чтобы это все проявлялось, нам необходимо иметь эту атмосферу. Атмосфера должна быть создана, и она создается из хвалы и поклонения. Когда вы поклоняетесь, и как я уже раньше в прошлых своих частях этого служения объяснял вам, что из хвалы строите платформу, на которой восседает Господь, приходит и дарует свою благодать, силу, изливает дары и производит работу в нас. Мы должны очищать нашу жизнь и приближаться к Господу. Бог нас создал для себя, чтобы являть себя, свое присутствие, являть себя для нас. Первым Паралипоменон, 25 глава, 1 стих написано: «И отделил Давид и начальники войска на службу сыновей Асафа, Емафа и Идиифуна, чтобы они провещевали на цитрах, псалтирях и кимвалах, и были отчислены они на дело служения своего». Многим это шокирует. Они не понимают, как это в собрании можно провещевать, трубить, играть на музыкальных инструментах, на гитаре, на барабанах, на бас-гитаре, на синтезаторе. Они не знают, как это этим можно провещевать. Да, друзья мои, Библия так учит. Я вижу это в Писании. Бог побуждает Давида, и Давид отделяет на службу в служении в храме сыновей Асафа, этих левитов, и Эмана, и Идиифуна, чтобы они провещевали Божью волю. Оказывается, можно говорить даже музыкой. Без слов даже можно говорить музыкой. Я знаю это, знаю из личного опыта. Чтобы они провещевали на цитрах, псалтирях, кимвалах, на этих тарелках, и были отчислены на дело для служения своего. Так было еще в Ветхом Завете, тем более в наше время должно быть, дорогие друзья, когда такой широкий спектр музыкальных орудий мы имеем, разные музыкальные инструменты. И я на опыте это познал, знаю, когда могу входить в Божье присутствие, играть на синтезаторе, и Дух Святой касается, и я чувствую, что в другой раз даже мне ничего не надо устами говорить, а просто Дух Святой меня наполняет, помазание течет через руку и выражается на клавишах, и когда я играю, сходит помазание, и Бог проводит работу в моем сердце, изменяет меня, и я этим чувствую Его голос, и Он говорит через провещание в музыкальных исполнениях.
Я видел в других служениях, как сестра взяла саксофон Рабедесая, и она стала играть, никто не поет ничего. Она просто в собрании встала и начала на саксофоне играть, и с таким помазанием, в такой силе, что люди аж взахлеб, они принимают, потому что чувствуют, как Дух Святой через эту игру говорит с их сердцами и наполняет их сердца. Если это в ваших собраниях, слава Богу, если нет, вам надо что-то менять, дорогие друзья. Я видел много такого в служении, когда через музыку Бог дает специальное помазание и просто через музыку с людьми говорит, работает с ихними сердцами. А потом переходят в словесное поклонение и хвалу Богу. Интересное место я еще прочитаю к этому, дорогие друзья. Четвертая книга Царств, 3 глава, с 14 по 16 стишок написано. «И сказал Елисей: жив Господь Саваоф, пред которым я стою. Если бы я не почитал Иосафата царя Иудейского, то не взглянул бы на тебя и не видел бы тебя. Теперь позовите мне гуслиста». Пророк Елисей говорит. И когда гуслист играл на гуслях, тогда рука Господня коснулась Елисея, и он сказал: так говорит Господь, делайте на сей долине рвы за рвами. Елисей стал пророчествовать тогда, когда позвали гуслиста, и гуслист начал искусно играть, и сошло помазание. Это и Давид так делал, когда играл на гуслях, и сходило на него помазание. Он даже духов нечистых в Сауле усмирял и выгонял, и эти духи убегали, не могли тревожить сердце Саула, потому что он играл на гуслях. Это было помазание через его игру. Просто Давид играл, и уже духи нечистые улетали. И здесь написано, что когда этот гуслист стал играть, сошло помазание, и написано: Господь, коснулась рука Господня Елисея, когда этот гуслист играл. И сошел на него Дух Святой во время этой игры, и он стал пророчествовать. Дары Духа Святого начинают высвобождаться, когда мы в помазании, в Духе Святом играем для Господа. Аллилуйя! Играйте в помазании! Будьте чисты, не грешите, музыканты, играйте в чистоте сердец, в Духе Святом, и Дух Святой вас наполнит, и вы будете играть, начнете играть, и помазание, и сила сойдет, и будет Дух Святой производить работу в сердцах людей. Я вам рассказывал в других своих частях этих проповедей, что как у меня в практике в служении было. Бывало так, что я прихожу на собрание, и пока народ собирается, я так возьму гитару и начал просто дренчать. Я-то играть-то толком не умею. Всего лишь по аккордам там стал дренчать. Просто стою, дренчу, чтобы пока люди сходятся, и они сходятся потихоньку, а я продолжаю играю, и вдруг чувствую без ничего, без слов, я просто играю, и я уже начинаю играть сильнее, и помазание меня касается, и Дух Святой меня наполняет, и я с дерзновением начинаю играть, и сходит Дух, и я начал переходить в поклонение, в хвалу, и так все встали, присоединились, и мы стали поклоняться и поклонялись 2 часа в Божьем присутствии. Там проявлялись дары, пророчества, разные языки, истолкования. Бог работал с людьми и произвел всю работу. И так прошло служение 2 часа. Я говорю: вы все получили, что Господь хотел вам дать? Они говорят: все, слава Господу. Я говорю: тогда будьте благословенны с Господом. На этом собрание закончено. Я знаю это в действии, дорогие друзья. Я знаю, как Дух Святой работает даже через музыку, помазанную от Господа. А тем более, когда вы еще языком своим, устами величаете и превозносите, приходит еще большая слава. Но когда вы находитесь в чистоте и содержите себя в святости. Елисей пророчествовал, когда слышал музыку, помазанную Господом. Легко слышать Бога, когда ты поднимаешься в хвале,
в Его владение, в Его святое присутствие. Сделай шаг, дорогой друг, из плотского своего состояния, из плотского вашего служения. Сделайте шаг в духовное, через хвалу и через поклонение, через музыкальные инструменты. Сделайте шаг в хвалу и через хвалу в духовную сферу. Из естественного перейдите в сверхъестественное Божье присутствие. И вы тогда увидите, что сделает Бог у вас и в вас. О, слава Господу! Он приготовил для нас большее, чем мы можем себе представить или вместить, или к чему вы привыкли. Намного большее Он для нас приготовил, и Он хочет излить это на нас. Только не все могут вместить, и не все могут это понять, дорогие друзья. Пусть глаза ваши духовные откроются. Пусть Дух Святой проговорит к вам через это слово, через всю эту серию, 8 частей, которых я проповедую на тему «Созданы для славы». Слушайте все эти 8 частей, начните с первой. Я думаю, вы что-то получите, что-то Бог проговорит к вам через это послание. Это послание хвалы и поклонения. Мы созданы для славы, помните это. Бог нас для славы своей создал. Пройдитесь по ссылкам, посмотрите на ссылки, которые я даю внизу в описании под каждой проповедью. И послушайте все 8 частей этого Слова Божия. Я думаю, что Господь много произведет в вас перемен, изменений, и вы переживете Божью силу и присутствие, и войдете во врата небесные с хвалою на устах. О, да благословит вас Господь во имя Иисуса. И теперь я уже закончил проповедь. Теперь я вам покажу всего лишь несколько слов, которыми в Библии, в оригинале, эти слова означают то, о чем вы, может быть, даже не думали. Но когда в Библии пишется там хвала, слава, то в оригинале эти слова означают такие значения, о которых часто многие даже и не думали. Мы перевод читаем русский, там пишется, хвалили Бога, славили Бога, и все. А как в сути люди не знают, что это значит, и почему так проявляется, почему так, потому что они не знают оригинального значения, что означают эти слова. Я вам покажу 7 слов, которые употреблены в Библии, и что они означают, когда пишется слово «хвалить», «славить», «прославлять», что означают в действительности эти слова, и почему израильский народ служил Богу и вел себя не так, как у нас сегодня в церквях люди ведут себя. Потому что люди не знают значения этих слов. А я вам сейчас их зачитаю, и я их выложу в описании в этой проповеди. Если кому будет интересно, прочитайте. Итак, первое. Употреблено слово «халал», встречается в оригинале. Оно означает сиять, цвести, праздновать, торжествовать, петь, крутиться вокруг, танцевать. Это слово «халал», которое употреблено в Слове Божьем, встречается, когда описывается славить, хвалить там Бога и тому подобное. В книге Софонии, 3 главе 17 стихом, мы читаем такие слова. «Господь Бог твой среди тебя, Он силен спасти тебя, возвеселится тебе радостью, будет милостив по любви своей, будет торжествовать о тебе с ликованием». Вот тут употреблены вот эти слова, которые мы просто читаем на русском языке. Возвеселиться с радостью, будет торжествовать с ликованием. И мы порою не понимаем значения, но это слова, как халал, здесь употреблены, и они означают, что это надо и цвести, и сиять, и праздновать, торжествовать, петь, крутиться вокруг, танцевать. Да, это Господь наш, Он здесь так написано, Господь твой среди тебя, Он силен спасти тебя, возвеселиться о тебе, Бог веселится о нас. Бог милостив по любви своей, Бог торжествует о нас с ликованием, Он танцует, Господь танцует, веселится, крутится вокруг, радуется о нас, когда мы спасены, когда Он нас спас, и мы приняли это спасение.
А многие представления не имеют, что об этом Бог говорит, потому что перевод скрыт значение этих слов. Второе слово «шабак» употреблено. Оно означает кричать с победным зовом. Третье слово «барак» – преклоняться, отдавать честь, благословлять. Вот это значение этого слова. Четвертое слово «ядах» – это поднимать руки ввысь. Пятое слово «тавдах» означает жертвовать хвалу. Жертвовать хвалу Богу, говорить Ему, хвалить Его, поклоняться Ему, прославляя Его устами. Шестое слово «замах» означает играть на музыкальных инструментах. Аллилуйя! И где написано, читаем там и в псалмах, и в пророках, и везде в других местах читаем, где в оригинале употреблено слово «замах», значит, там славил Бога, и никто не знает, что такое, славил-то я славил. А там, оказывается, слово «замах» стоит, и оно означает играть на музыкальных инструментах. Аллилуйя! Играет, исходит помазание, и Дух Святой работает, и это угодно Господу. И последнее слово, седьмое, «техила», которое означает «высокая хвала и поклонение на языках». Духовная, высокая хвала. Я знаю, что это слово «техила» употребляется в оригинале в тех местах, где апостол Павел в послании к Коринфянам учил и говорил, что буду петь духом, буду петь и умом. То есть там, где написано «буду петь духом», это слово «техила». Это высокая хвала, и оно означает, что это духовная, высокая хвала, на иных языках поклонения. Пусть Господь благословит вас через это слово и наполнит ваши сердца радостью, силою, благодатью Святого Духа. Да благословит вас Господь. Заканчиваю на этом это учение, эти проповеди. Говорю аминь и благословляю вас с Господом. Будьте благословенны во имя Господа. До встречи на облаках в Его славе и для Его славы. Аминь.